Вишну, что Короля Вакха что Мистер какой. Но каждый раз это в итоге выходит как-то по-другому. Больше обилие подарков для участниц, таких, ну, <laughs> таких как поездка за границу на отдых. У нас в этом году участвуют 23 девочки. Это, ну, можно сказать, практически рекорд. администрации партнерам э, гостям ну, вот, вот э, гостям э, и вот все остальные билеты идут в свободное пользование. могу вот, сказать честно на э, момент вот сегодня э, где-то на момент полтретьего дня, у меня закончились все билеты даже которые были без мест ну, хочется добавить что в этот раз э, первый раз Будет онлайн-трансляция королев 2012 на портале Джампа. Это совместный проект КП ТВ и портала Джампа. То есть можно даже без лета следить за мероприятиями и принять бизнес. наслаждение. Труднее всего думать про, про то, что дома сидит и ждет курсач и расчетка, вот, и сложнее это совмещать с учебой, а вот в ну, подготовке, наверное, ничего сложного. Маленького. Это огорчает. Да, поддерживают. На поддерживают. Студсовет Я в Бурлям идею. Парень. Лера. Лера? Девушке должна быть загадка, и родители должны Якщо блондинка чи блінетка. Світлявшись от дві блондинки, здивни блінетки, вам не страшно? <реш> вам, ви не боїтеся конкурсу купальника, і ви за нього і не хочете, щоб його відміняли. Ви сказали, що деякі вузи вважають конкурс в купальниках дегумали. <реш> Я відповів, у нас технічний вуз. <реш> Більшість відсотків це чоловіки. От відмінити цей конкурс буде негуманним. Карьеру, честно, пока не смотрела, потому что не всегда красавицы, которые выигрывают, подходят для этого карьера. Мне кажется, что каждая девушка достойна победы, и каждая из нас старается очень сильно, и тратит на это все свои силы, всю свою энергию, и каждая достойна победы. Я наслышала была о всяких кадрах между девчонками, ну вообще, в жизни подготовки. Дякую всім е, представникам змі за те, що прийшли, е, позадавали питання. Е, давайте поважаємо натхнення і перемог нашим учасникам.